первый взгляд сборка редуктора может показаться простой, но при самой сборке возникает масса разных трудностей. Первое, с чего хочется начать, это ступицы. Диаметр ступиц под ролики всегда разный. Я вот его измерил, подписал. 39,94, 39,92, 39,92 и тоже 39,92. Ну, это так просто стечение обстоятельств, что три одинаковых оказалось. Обычно они бывают абсолютно разными. Также и втулки. Внутренний диаметр втулки мне никогда не попадалось соответствующего хорошего диаметра, размера, чтобы не было люфта на ступице. Если присутствует такой люфт, то у нас гарантирована течь сальника воротникового. Поэтому изготавливаются каждой конкретной ступице новые втулки из подшипниковой стали ШХ-15 в соответствии с диаметром ступицы под ролики, а также если отверстие под втулку в картере изношено или разбито, то наружный диаметр втулки можно сделать тоже большего размера. Дальше мы можем увидеть очень часто при разборке редуктора то, что болты, даже законтренные отгибными шайбами, у нас слегка раскручены, и ступица прокручивается на ведомое зубчатое колесо, прокручивается на ступице. Чтобы этого не было, ведомое зубчатое колесо на ступице должно садиться с натягом. В случае натяга достаточно закрутить болты на фиксатор резьбы, и они уже не откручиваются. Вот редуктор, который уже был отрегулирован, и сейчас он разобран для того, чтобы показать состояние его деталей. Втулка редуктора уже установлена. Также установлена наружная обойма игольчатого подшипника. Корпус редуктора, отверстие было проточено. Вместо воротникового сальника будет устанавливаться сальник привычной нам конструкции. Также завтулено отверстие тормозного кулачка. Крышка редуктора, было завтулено отверстие под ось, потому что оно было слегка прослаблено. Поверхность под 207 подшипник напротив была в очень хорошем состоянии. А вот центрующий бурт люфтил в этих проточках редуктора, поэтому
редуктор здесь был наплавлен и проточен под этот центрующий борт. Также были подобраны регулировочные и распорные шайбы. Прокладка редуктора была подобрана. Уже установлены сальники в гайку подшипника. Да, вот еще вилка кардана. Тоже очень часто изношенная поверхность для сальников. Восстанавливается хромированием и шлифовкой в соответствующий размер. С этого конкретного редуктора ведущий вал в сборе с подшипником и вилкой для регулировки внутренних колец подшипника установлена регулировочная шайба, установлен клин. Мы видим, что торец клина не утопает в вилке, и подшипник стянут, внутренние кольца подшипника в смысле. Ну и вот редуктор мотоцикла К750 61-го, по-моему, года выпуска. Уже собран, отрегулирован. Можем увидеть такое зацепление шестерен, легкость вращения. Тоже редуктор проточен под сальник, завтулено отверстие под тормозной кулачок. Крышка здесь была в очень приличном состоянии, ее посадочные диаметры. А вот отверстие под втулку редуктора было разбито, поэтому втулка изготавливалась в соответствии с диаметром корпуса редуктора.